Доброе утро, уважаемые телезрители! В эфире национальной вещательной компании «Саха» передача «Новый день». В последующие 60 минут вы узнаете много интересной и актуальной информации. В студии работает Власий Сергеев. Ну и по традиции в начале выпуска давайте обратимся к прогнозу погоды. Итак, сегодня, 26 октября, по данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в 6 часов утра в центральных Улусах температура воздуха минус 8, минус 20 градусов. Днем ожидается минус 3, минус 11. Заречье утром минус 16, минус 22, днем минус 6, минус 13. Южные Улусы утром минус 4, минус 14, ну а днем 0 и плюс 2 градуса. Вилюйские Улусы минус 3, минус 6 утром, днем минус 2, минус 4. Нижнеленские Улусы минус 12, минус 13 утром, днем минус 5, минус 10. Западные Улусы минус 2, минус 6, это утром, ну а днем плюс 1 и минус 4 градуса. Колымо-Индигирские Улусы утром минус 7, минус 19, днем минус 6, минус 18. Янские Улусы минус 12, минус 17 утром, ну а днем минус 10 и минус 16 градусов. Северо-западные Улусы минус 14, минус 27 утром, ну а днем минус 11 и минус 24. Что касается Якутска, в столице республики в 6 часов утра температура воздуха минус 18 градусов, атмосферное давление 758 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 5-10 метров в секунду. Днем ожидается минус 6, минус 8 градусов. Друзья, предлагаем начать сегодняшний день и наш эфир, в частности, с интересных, ну и забавных новостей. Давайте начнем. Итак, в Японии выяснили настоящий уровень эффективности масок в период пандемии. В Институте медицины при Токийском университете провели исследование, целью которого было выявить шансы заразиться коронавирусной инфекцией с маской и без нее. Для этого специалисты провели эксперименты на манекенах. По итогам исследования японские ученые пришли к выводу, что тканевые маски сокращают поглощение коронавируса на 17%, а вот хирургическая маска или же медицинская до 47%. Наибольшую же эффективность показал специализированный респиратор, который, как оказалось, сокращает поглощение инфекции на 79%. Как отметил руководитель группы исследователей Йосихиро Каваока, носить маску действительно полезно, но сильно на нее полагаться не стоит. Кстати, о других средствах индивидуальной защиты, то есть о перчатках, главный инфекционист Минздрава России Владимир Чуланов заявил, что считает ношение перчаток неэффективным, так как вирус в основном передается воздушно-капельным путем. Эксперт посоветовал чаще обрабатывать руки антисептиком. Использование смартфона во время вождения автомобиля может стать причиной дорожно-транспортного происшествия. Об этом напоминает Государственная инспекция безопасности дорожного движения. Ведомство отмечает, что скорость реакции водителя при взгляде на телефон замедляется на 3 секунды, а за это время автомобиль проезжает, между прочим, 50 метров. При управлении автомобиля с телефоном в руках стиль вождения становится значительно более беспорядочным. Водители допускают отклонения в траектории и скорости движения, что нередко приводит к выезду на встречную полосу. Казалось бы, о том, что телефон в руках во время вождения – это плохая идея, знают все. Однако, по данным ГИБДД, в прошлом году по всей стране было оформлено более 84 тысяч автолюбителей по статье «Нарушение правил пользования телефоном водителем транспортного средства», которая предусматривает штраф в размере 1500 рублей. В России на продажу выставили самый дорогой автомобиль марки «Жигули». На одном из известных порталов было размещено объявление о продаже ВАЗ-2102 стоимостью, внимание, 1,5 миллиона рублей. Данный автомобиль представляет собой кастом-проект на базе второй модели «Жигули» 1984 года выпуска.
Снаружи «Универсал» получил двухцветный кузов, отделанный хромированным декором, а также широкие колесные диски с низкопрофильной резиной. Как утверждает хозяин авто, салон имеет заводское состояние. А что же скрывается под капотом? Автомобиль оснащен доработанным двигателем от 2103 и пятиступенчатой механической коробкой передач. Мотор может похвастать новым навесным оборудованием, альтернативным распредвалом, увеличенным впуском и литым впускным коллектором. Напомню, автомобиль выставлен за 1,5 миллиона рублей. Дорогие друзья, ну а сейчас я хочу передать слово моим коллегам, которые расскажут вам о главных событиях в нашем регионе и стране. Эфир продолжает новостной блок. Утренний эфир продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Доброе утро. Правительство России направит 200 миллиардов рублей из бюджета на открытие новых месторождений в арктической зоне. Средства будут выделяться до 1935 года. В настоящее время Минприроды совместно с Минвостокразвития завершают подготовку долгосрочной программы развития геологоразведки в регионе. Добыча на новых месторождениях поможет обеспечить грузооборот по Северному морскому пути. Кроме того, уже сформирован перечень проектов, позволяющих нарастить транспортировку грузов по данному направлению до 80 миллионов тонн в ближайшие 4 года. Отметим, увеличение перевозки грузов через Арктику планируется стимулировать за счет ряда налоговых льгот и преференций, предоставляемых резидентам арктической зоны. Между тем, реализация программы по обновлению портовой инфраструктуры поселка Тикси Булунского района позволит к 2025 году нарастить объем грузоперевозок до 300 тысяч тонн в год. Первый зампред правительства республики Андрей Федотов на открытии арктической форумной недели рассказал о программе модернизации морского порта. По его словам, для достижения таких результатов в рамках модернизации создадут условия для безопасного захода в порт морских судов с осадкой до 10 метров. Также расширят границу порта. Вдобавок рассматривается возможность строительства специального глубоководного причала недалеко от Тикси в районе села Найба. Андрей Федотов добавил, что морской порт Тикси может стать основной распределительной базой северного завоза для всех арктических территорий России. Также решают проблему и жителей Среднеколымска. Многоквартирные дома по улице Строительной 2 зимы подряд подтапливает фекальными водами. Настолько, что страдает и соседний частный жилфонд. Старая канализационная система давно пришла в негодность. Администрация города никаких ремонтных работ не проводила. Причина всегда одна – нехватка финансов. В этом году главная ресурсоснабжающая организация Среднеколымска решила восстановить канализацию за свой счет. Работы уже начались, несмотря на то, что все материалы, закупленные ранее, были доставлены с задержкой, вызванной эпидситуацией в республике. Наша организация ИП «Новосельцев» оказывает услугу только в водоотведении. Мы не можем, и в тарифах у нас не заложено капитальный ремонт, текущий ремонт. Мы можем только обслуживать какие-то мелочи. По просьбе жителей и сами мы каждый день ездим мимо этих домов по дороге. Это все затапливало фекальными водами, страдали жители соседних частных домов. Поэтому нами было принято решение за свой счет восстановить канализацию, чтобы ни жители не страдали, ни соседние дома не страдали. Собственными силами это все сделали. Надеюсь, больше проблем жителей этих домов не будут. Якутские шашисты с триумфом вернулись из Турции. Наши спортсмены в составе сборной России завоевали по 2 золотые, серебряные и бронзовые медали. Чемпионом мира по классическим шашкам стал уроженец села Балугур Амгинского района, международный гроссмейстер Андрей Федотов. В финальном матче он победил 10-кратного чемпиона мира Александра Георгиева. Это вторая победа Федотова на мировой арене. Среди женщин по быстрым шашкам чемпионкой стала международный гроссмейстер Матрена Наговицына. Второе место заняла якутянка Наталья Шестакова. В программе «Блиц» среди мужчин призовые места достались гроссмейстерам Николаю Стручкову и Николаю Гуляеву. Они заняли 2-е и 3-е место соответственно. Также Николай Гуляев стал бронзовым медалистом в программе быстрых шашек.
В этом году вот самые два основных турнира, главный чемпионат России сначала проводился, а потом вот чемпионат мира в Турции. И в целом наша сборная выступила очень удачно. В чемпионате мира в Турции среди взрослых мужчин играло 28 шашистов. Состав подобрался очень сильный. Все действующие сильные шашисты играли в этом чемпионате. И больше 10 чемпионов мира разных лет соревновались в этом чемпионате. Мы напоминаем соблюдать безопасную дистанцию, а в общественных местах обязательно носить маски. Всего доброго и удачного дня! Таковы главные новости региона и страны к этому часу. Благодарим наших коллег. Ну а сейчас, дорогие друзья, мы прервемся на короткую рекламную паузу, после которой продолжим эфир и будем мы говорить о предотвращении преступлений, совершаемых в состоянии алкогольного опьянения. Нас с вами ждет разговор с очень интересным гостем. Так что, дорогие друзья, оставайтесь с нами. Увидимся после короткой рекламной паузы. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. В торговом доме Сербике супер грандиозные скидки. Только в июле. Только для вас. Торговый дом Сербике. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по 2 документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, 3-й этаж. По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Дорогие друзья, мы продолжаем эфир передачи «Новый день», и мы приступаем к первой теме нашего сегодняшнего выпуска. Ну что ж, злоупотребление алкогольными напитками может стать причиной совершения различных правонарушений, начиная от мелких краж и заканчивая тяжкими преступлениями. О том, как ведется работа по предотвращению подобных правонарушений у нас в республике, нам расскажет наш первый гость эфира. С большим удовольствием представляем вам, дорогие друзья. У нас в гостях начальник отделения организации деятельности участковых уполномоченных полиции МВД по республике Саха-Якутия, подполковник полиции Михаил Григорьевич Иванов. Доброе утро. Доброе утро. Ну что ж, приступим к разговору. Вот говорим мы о преступлениях, которые совершаются в состоянии алкогольного опьянения. Насколько часто совершаются подобные правонарушения? Так, начнем с того, что с 2010 года у нас идет снижение преступлений, совершаемых в алкогольном опьянении. Незначительно, но есть прогресс по снижению. Но, к большому сожалению, на сегодняшний день у нас в республике преступление, почти каждое второе преступление совершается в состоянии алкогольного опьянения. Как правило, человек в состоянии алкогольного опьянения становится агрессивным, свои действия не контролирует. В итоге он может совершить кражу, нанести телесные повреждения своему оппоненту. Вот в итоге у нас статистика на сегодняшний день такова. Ну, какое преступление, совершаемое в состоянии алкогольного опьянения, самое частое? Я думаю, наверное, кража, да? В основном у нас совершаются
Да, против собственности и против личности. Ну, действительно, под воздействием алкогольных напитков вот, смывается, да, у человека вот, всякие границы, моральные, да, в том числе. Но вот знаем мы то, что вот, есть у нас ограничения по времени, да, вот, когда магазинам разрешено торговать алкогольной продукцией. Но, к сожалению, у нас есть так называемое бутлегерство, да, и бутлегеры, которые незаконно торгуют алкогольными напитками, вот, как они работают и вообще вот какая ответственность предусмотрена за вот это правонарушение? Так, ну, нашим министерством на постоянной основе работа проводится по выявлению так называемых бутлегеров. По итогам 9 месяцев у нас уже более 700 таких граждан привлечены к уголовной ответственности. Это вот когда люди из-за своих интересов разбогатеть быстрым способом, легким способом в ночное время, и когда вот запрещена им именно реализация алкогольной продукции, они через интернет-сайты, через объявления, вот, через WhatsApp развозят алкогольные напитки 2-3 раза дороже. И, к сожалению, это не только у нас в городе Якутске, это везде у нас, допустим, в районах это встречается. Люди заказывают, им на дом привозят алкогольные напитки. С этим мы боремся. Ответственность предусмотрена, допустим, от 30 до 50 тысяч – это для физических лиц, для должностных лиц это от 50 до 80 тысяч. И тут хочу еще напомнить, что в течение календарного года, если второй раз попадается человек, то уже привлекается к уголовной ответственности. Уголовная ответственность уже более серьезное такое наказание. И люди тут должны понимать, что, будучи привлеченными к уголовной ответственности, они ставят крест не только себе, но и своим детям, которые, когда повзрослеют, захотят поступить в госслужбу, там, правоохранительные органы. Для них это будет уже под запретом. Тот же молодой человек, если пойдет в армию, будут смотреть, какую часть он идет служить. Если родитель привлечен к уголовной ответственности, то он в элитные войска не попадает. Ему максимум, как говорится, могут доверить лопату. Это, то есть, перечеркивает судьбу своего поколения. Вот это люди должны понимать. И вот как мы анализируем, в основном бутлегеры это вот уже состоявшиеся люди у нас, которые не бедствуют, на хлеб с маслом зарабатывают, но тем не менее нажить себе карманы, они идут на такой шаг. Потом в дальнейшем даже не думают, что вот этот, которому человеку привезли алкоголь, что он после этого совершит или в отношении него, что будет совершено, им без разницы, как говорится. Но они преследуют финансовые свои интересы, конечно же, да? Вот, Михаил Григорьевич, мы говорим о том, что вот бутлегерство, да, вот самые ярые бутлегеры могут нарваться на уголовную ответственность. Вот по этой статье вот сколько может грозить преступнику? Ага, так. Ну, физическому лицу от 50 до 80 тысяч штрафа и до 1 года исправительных работ. До 1 года. Да, стоит вот задуматься, да, прежде чем браться за такое вот грязное дело. Ну вот, продолжая разговор, да, вот насчет преступлений, совершаемых в состоянии алкогольного опьянения, вот, к сожалению, в числе преступников вот, бывают и подростки, несовершеннолетние лица. Вот, вот об этой теме, вот насколько у нас хорошо или плохо обстоят дела с подростками? Ну, у нас снижение идет по республике подростковой преступности. Ну, не сказать бы много, но есть. Примерно 1% от общего количества это подростками совершается преступление. Ну вот, а что насчет подростков, например, совершение преступления, вот, что ждет, ну, например, за кражу, допустим, за разбой? Ну, подростковая ответственность у нас наступает по тяжким, особо тяжким преступлениям с 14 лет. Это убийство, нанесение тяжких телесных повреждений, где санкция, да, такая от 8 лет и выше. А по остальным преступлениям с 16 лет наступает. Ну, как правило,
Приступившие закон несовершеннолетние направляются в специальные учебные заведения закрытого типа, либо же на контроль родителей передаются. И за ними уже идет контроль инспекторов по делам несовершеннолетних по месту жительства. Потом все субъекты профилактики тоже подключаются. Их должны досуг организовать, этих подростков, чтобы по достижению совершеннолетия они уже вступили на путь исправления. Да. Ну говорим мы о том, что бывает такое, что подростки совершают преступления, различные преступления. Ваше ведомство какую работу ведет, чтобы предотвращать профилактика, может быть, в школах, в учебных заведениях? Да, тоже на постоянной основе лекции, круглые столы, индивидуально-воспитательная работа со стоящими на учете. С их законными представителями работы ведется. В летний период каникулярный и их досуг организовывается с охватом почти 100% состоящих на учете. В этом направлении, да, не только нашим министерством, но и с подключением всех субъектов профилактики, повторюсь. Это у нас комиссия по делам несовершеннолетних, соцзанятости. Все подключаются, и с несовершеннолетними работа проводится. Ну в ходе этой работы, наверное же, может быть такое, что, например, есть неблагополучная семья, да, то есть на этого молодого человека, на этого подростка обращается особое внимание, да, и какая работа ведется именно, так назовем, с проблемными детьми? Адресная, индивидуальная, с ним уже не так обширно, а инспектор есть закрепленный за этим ребенком, с семьей. И уже с ними проводится индивидуальная работа, беседы проводятся. Как уже сказал, им предлагается летнее время лагеря, чтобы без дела не болтался ребенок, без дела. Кружки различные. Все для них организовано. То есть, чтобы занять ребенка, чтобы не было времени на всякие глупости, пусть занимается полезным делом, нежели же совершает преступления, да, на улицах города. Ну что ж, Михаил Григорьевич, большое спасибо, что нашли время и пришли к нам в студию и поговорили на эту тему. Мы желаем вам удачи в вашей последующей службе и надеемся, что также будет продолжаться тенденция, то, что по проценту преступлений. Ну что ж, дорогие друзья, сейчас мы предлагаем вашему вниманию сюжет. Король, принцесса, кинозвезда, певец. Казалось бы, отличная деятельность, вокруг сплошная роскошь и свободный график. Но с другой стороны, вся жизнь под микроскопом, каждое твое действие обсуждается, и, конечно же, критикуется. И многие известные личности, чтобы справляться, с нагрузкой от этого внимания, конечно же, спасаются благодаря хобби. И некоторые хобби, бывают иногда даже очень необычные. Подробнее в следующем материале. Давайте посмотрим. Главная страсть короля Нидерландов Уильяма Александра – это небо. Самолетами он увлекался с детства, в итоге обучился летному делу и стал пилотировать королевский самолет. Ну еще бы, может себе позволить, но это не главное. Как выяснилось, король несколько лет инкогнито работал вторым пилотом на пассажирских рейсах. А у принца Чарльза множество любимых занятий. Он пишет картины, сценарии для документальных фильмов по экологии, книги по архитектуре и живописи, играет в поло. Но главная и многолетняя страсть – садоводство. Чарльз как-то признался, что общается с растениями, и подданные уже привыкли к тому, что его высочество здоровается с каждым деревом, которое он сажает, и пожимает ему ветку. За океаном хоть королей и принцев нет, зато странные увлечения тоже встречаются. Например, Уилл Смит, Том Круз и Дэвид Бекхэм частенько совместно устраивают поединки со шпагой. Джонни Депп играет в куклы, а Анджелина Джоли собирает холодное оружие – кинжалы, ножи, кто бы сомневался. А Джулия Робертс – активная вязальщица. Находясь на съемках фильма, актриса каждую свободную минуту хватается за спицы, а за натуральной пряжей и шерсти летает в Дублин. Вязаная мода для Джулии стала не только убийством свободного времени, но и как один из видов дополнительного заработка.
Среди актерской элиты вязание как хобби очень распространено. Так, например, вяжет Сара Джессика Паркер, Сандра Баллок, Кэтрин Зета-Джонс и, вы не поверите, Том Хэнкс и Александр Балуев. Я, как видите, тоже вяжу. Но все же для большинства хобби чаще всего оборачивается коллекционированием. Собирает автомобили, комиксы, статуэтки, всякие железяки или динозавров, как актер нашего русского драмтеатра Евгений Золотуев. Сегодня я расскажу вам о своей маленькой коллекции, представителем которой является этот замечательный чункингозавр. Причем Евгений приобретает определенные модели динозавров. Так, например, ему нравятся фигурки французской фирмы Папо, так как они выглядят достаточно детализированно с точки зрения палеонтологии и, на его взгляд, эстетично. И действительно, глядя на них, кажется, что попал в фильм «Парк юрского периода». Но в коллекции актера есть не только фигурки динозавров, но и их скелеты. И, конечно, книги. Словом, неважно, как вы проводите свое свободное время, собираете медицинские протезы или вышиваете крестиком, главное, чтобы это занятие было от души. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 3901. Звонок бесплатный. Еще раз доброе утро, дорогие телезрители. С вами вновь передача «Новый день». В студии работает Власий Сергеев. Хотели бы вам напомнить о том, чтобы вы придерживались всех правил и пользовались активнее средствами индивидуальной защиты. Ну а мы продолжаем наш эфир и приступаем к нашей следующей теме. У человека могут быть разные привычки, они могут быть безвредными и даже полезными. Но некоторые привычки могут иметь пагубные последствия. Самыми вредными во всех смыслах из таких привычек являются алкоголизм и наркомания. О том, как помочь зависимым людям, мы поговорим с заместителем руководителя Департамента комплексного развития системы социального обслуживания Министерства труда и социального развития Республики Саха-Якутия с Георгием Пономаревым. Итак, Георгий, доброе утро. Вы в эфире. Доброе утро. Ну что ж, приступим к обсуждению нашей темы. Расскажите, какую же работу ведет ваше ведомство в плане помощи алко- и наркозависимым людям? Данная работа ведется по двум направлениям. Следует отметить, первое направление. У Министерства труда есть подведомственное учреждение
Республиканский комплексный центр социального обслуживания, имеется отделение социальной адаптации ТИРЭХ. Но это у нас стационар, который предоставляет срочные услуги для граждан без определенного места жительства, без доходов, ну вообще в целом для граждан, которые находятся в трудной жизненной ситуации. Допустим, в прошлом году обратилось 645 граждан, порядка 78% из них имеют имеют алкогольную зависимость. Но поскольку эти люди находятся в очень трудной ситуации, без дома, без работы, утратили все социальные навыки, функции, потеряли связь с семьями, и, соответственно, мы ведем работу, предоставляем им социальные услуги. В среднем период содержания отделения социальной адаптации составляет 6 месяцев, трехразовое питание, койко-место, предоставляются социально-психологические услуги, потому что тут в первую очередь тоже должен работать психолог, чтобы побудить человека вернуться в общество. Работают медики, имеется штат медиков. 78 человек в прошлом году мы направили в различные медицинские учреждения, в том числе и для избавления от алкогольной зависимости. Часть граждан мы трудоустраиваем, порядка 92 граждан трудоустроили, оказали помощь в оформлении пенсии, потому что очень много людей без пенсии. 34 гражданина, им помогли с оформлением пенсии. И тоже оказали помощь по установлению инвалидности, 13 граждан. У нас отделение довольно-таки большое, это в городе Якутске, на Богдана Чижика 31/4. На 80 коек и дополнительно там 20 коек карантинного отделения. Отделение в данное время, к сожалению, с мая этого года в связи со сложной эпидемиологической обстановкой находится в режиме изоляции, но продолжает принимать граждан в трудножизненной ситуации. Для этого в городе Покровске открыли отделение временного пребывания на 10 коек. То есть мы здесь в Якутске находим таких, если они к нам приходят, отправляем туда, они там проходят карантин 14 дней и затем возвращаем их в Якутск, в отделение ТИРЭХ. Это то, что касается именно работы, если сказать по-простому, это работа, это лица без определенного места жительства, лица, которые вышли из мест лишения свободы. Но, как я уже сказал, подавляющее большинство из них страдает алкогольной зависимостью. И, по-моему, по нашим данным, порядка 16 человек из них прошли реабилитацию в части избавления от алкогольной зависимости. Но не все хотят избавляться. Мы, конечно, все, что можем, то делаем. Второе направление у нас идет в рамках реализации 182 ФЗ Федерального закона об основах системы профилактики правонарушений. Есть такое мероприятие, как региональный сертификат на социальную реабилитацию наркопотребителей в рамках госпрограммы «Профилактика правонарушений Республики Саха-Якутия». Это мероприятие реализуется с 2017 года. Круг лиц, который подпадает под действие этой программы, это наркопотребители, но те, кто прошел лечение от наркотической зависимости в наркологическом диспансере. И вот эти граждане затем приходят к нам, мы выдаем сертификаты на прохождение социальной реабилитации. Потому что социальная реабилитация — это уже у нас комплекс мероприятий по восстановлению утраченных социальных навыков, функций. Как правило, эти люди уже потеряли связи с родственниками, с родителями, с работодателями, не учатся, не работают. Поэтому наша задача заключается в том, чтобы их реабилитировать и вернуть в общество. С 2017 года выдано 17 сертификатов на гражданам, которых будут проходить социальную реабилитацию. Успешно завершили этот курс 8 человек. В данное время 7 человек продолжают проходить реабилитацию. У 2 граждан, к сожалению, там был определенный срыв. Но не все граждане, к сожалению, могут до конца пройти эту реабилитацию. Бывает иногда срывы. Но это считается нормальной практикой. 100% результата добиться невозможно. Да, Георгий, действительно,
верно вы отметили, да, то, что в любом деле, конечно же, стопроцентного результата добиться невозможно, но мы очень надеемся, что ваш процент вот именно успеха, да, будет, конечно же, расти с каждым месяцем и с каждым годом. Большое спасибо за ваш информативный ответ. Мы желаем вам удачи в последующих рабочих днях. Ну а сейчас, дорогие друзья, мы продолжаем наш эфир. Спорт потихоньку продолжает возвращаться к прежнему режиму, а это значит, дорогие друзья, нам есть о чем вам рассказать. Как вы уже, наверное, догадались, мы подготовили обзор спортивных новостей. Давайте посмотрим. Россиянин Хабиб Нурмагомедов одержал победу над американцем Джастином Гейджи в бою за титул чемпиона UFC в легком весе. Поединок прошел в Абу-Даби на Бойцовском острове. Нурмагомедов выиграл удушающим приемом во втором раунде. Теперь в его активе 29 побед и ни одного поражения. Эта защита стала для него третьей по счету. Россиянин по этому показателю сравнялся с американцами Би-Джей Пеном, Фрэнки Эдгаром и Бенсоном Хендерсоном. После поединка 32-летний Нурмагомедов заявил, что завершает спортивную карьеру и отметил, что он заслужил выйти на первое место в рейтинге лучших бойцов вне зависимости от весовой категории. Россиянин Никита Нестеров подписал контракт с клубом Национальной хоккейной лиги «Калгари». Как сообщает пресс-служба команды, соглашение с 27-летним защитником рассчитано на 1 год, а его зарплата составит $700 тысяч США. С 2017 по 2019 год Нестеров играл в московском ЦСКА, с которым один раз становился победителем Кубка Гагарина. До этого защитник выступал за клубы НХЛ, Тампа и Монреаль, в которых он провел 132 матча, забросив при этом 9 шайб и сделав 24 ассиста. Что касается успеха в составе сборной России, то Нестеров является победителем Олимпийских игр 2018 года и бронзовым призером чемпионата мира 2019 года. Женская сборная России по футболу одержала победу над командой Словении в матче отборочного турнира чемпионата Европы 2022 года. Встреча прошла в Москве и завершилась со счетом 1-0. Единственный гол на 74-й минуте забила Нелли Коровкина. Россиянки занимают второе место в группе А, набрав 15 очков в 7 матчах. Возглавляют таблицу представительницы Нидерландов, в активе которых 21 пункт. Словенки идут на 3-й позиции, на их счету 12 очков. В следующем матче российские футболистки на своем поле примут сборную Турции. Игра пройдет 27 октября. Перейдем к событиям нашего региона. Гол студента Северо-Восточного федерального университета Янника Самплея помог Липецкому ЛКС победить Астраханский Волгарь в домашнем матче 5-го тура регулярного чемпионата Пари-матч высшей лиги России по мини-футболу. Встреча завершилась со счетом 2-1. Самплей отличился с 10-метровой отметки после 6-го фола гостей. Еще один мяч липецкой команды забил Джибраил Алханов. У астраханцев голом отметился Давуд Штибегов. Теперь на счету его арийца 5 голов в текущей регулярке. Также отметим сейв воспитанника якутской «Зари» Никиты Евтушенко. Страж ворот парировал удар 6-метровой отметки при счете 1-1. Напомним, Самплей и Евтушенко, а также универсал Никита Рычков перешли из якутской «Зари» в ЛКС перед стартом текущего сезона. Якутяне в составе сборной России завоевали 6 медалей на чемпионате мира по шашкам, который прошел в Турции. Об этом сообщает «Спорт Якутии». Награду высшего достоинства завоевал международный гроссмейстер Андрей Федотов, выступавший в классических шашках. В молниеносной программе Николай Стручков стал серебряным призером, а Николай Гуляев зашел на 3-ю ступень пьедестала. В активе последнего также имеется бронзовая награда в программе быстрых шашек. В этой же программе среди женщин победу одержала международный гроссмейстер Матрена Наговицына, победившая в финале другую якутянку Наталью Шестакову. Таковы главные спортивные новости к этому часу. Ну а мы, дорогие друзья, продолжаем наш эфир и приступаем к нашей следующей теме. А в этом году в Якутии отмечается 15-летие со старта развития и становления кохлеарной имплантации. Что же это такое и какие успехи в этой области у якутских специалистов, мы поговорим с почетным гостем. Из Москвы в Якутск прилетел большой специалист в этой сфере. С большим удовольствием представляю вам нашего гостя. Итак, у нас в студии начальник научно-клинического отдела аудиологии, слухопротезирования и слухоречевой реабилитации Национального медицинского исследовательского института оториноларингологии Антон Сергеевич Мочалов. Доброе утро. Доброе утро. Ну что ж, хотелось бы сразу спросить, вот в который раз вы приезжаете в Якутию и вообще расскажите в целом о вашем сотрудничестве вот с нашим регионом.
Ну, начну с того, что мой визит в Якутию, это, наверное, уже по счету, наверное, 10-й или даже, может быть, чуть больше. Мне очень нравится приезжать на эту землю, очень гостеприимный народ. А самое главное, мой визит всегда связан с благой целью – это помочь самым маленьким пациентам. Кохлеарная имплантация, которую сегодня в этот промежуток времени отмечается 15 лет в Республике Саха-Якутия, это самый современный способ реабилитации слуха у самых маленьких пациентов, которые страдают от нарушения слуха, у которых установлена глухота, либо 4-я степень, это высокая степень нарушения слуховой функции. И это способ, который зарекомендовал себя во всем мире. И самое замечательное то, что в России этот способ тоже применяется. И один из передовых регионов в этом направлении является Республика Саха-Якутия. Именно поэтому специалисты нашего центра, как хирурги, так и аудиологи, сурдологи и также педагоги приезжают сюда для того, чтобы обмениваться опытом и также помогать пациентам с нарушенным слухом. Давайте уточним для наших телезрителей, да, вот кохлеарная имплантация – это вот операция, в ходе которой устанавливается слуховой аппарат, да, вот, который, собственно, и восстанавливает слух. Кохлеарный имплант, вообще процедура по кохлеарной имплантации – это многоэтапный процесс. Сперва специалисты отбирают пациента, подходит ли он для этого метода реабилитации. Всем нам известно, самый такой, наверное, простой способ реабилитации слуха – это слуховые аппараты. Таких пациентов, конечно же, намного больше, которые пользуются слуховыми аппаратами. Кохлеарная имплантация – это способ реабилитации, это многоступенчатая задача. Сперва отбирается пациент, потом проводится хирургическое вмешательство, и после этого наступают многолетние этапы реабилитации, где участвуют врачи-сурдологи и сурдопедагоги, от которых зависит дальнейшая судьба ребенка, которого использует кохлеарный имплант, и либо взрослого пациента, который по каким-то причинам потерял слух в процессе жизни, который также использует кохлеарный имплант. Это устройство, которое имплантируется во внутреннее ухо, там, где пострадали первичные нервные окончания, ответственные за слух у пациента, и которое позволяет практически на 100% восстановить слух у абсолютно глухого пациента с нейросенсорной тугоухостью. Этот метод очень широко применяется, потому что наши пациенты, в том числе, которые проживают в Республике Саха-Якутия, использующие кохлеарные импланты, если поставили его своевременно, правильно, и пациент соблюдал все рекомендации специалистов, то такие, если это маленький ребенок, они могут пойти в массовое учебное заведение, и из сверстников никто даже не догадается, что этот пациент, в принципе, не слышит без этого устройства. Наши пациенты обучаются в высших учебных заведениях и также не отличаются от своих сверстников. Что называется, всему свое время. Своевременно поставленный диагноз. В Республике Саха-Якутия очень хорошо поставлена вся сурдологическая служба. Благодаря этой службе вовремя ставится диагноз, и пациент направляется на хирургическое лечение. Что примечательно, что в Республике Саха-Якутия выполняются и на месте такие операции. Такие пациенты не просто отправляются в центральные города, это Москва, Санкт-Петербург. Эти пациенты могут еще и получить эту операцию здесь, на месте, не выезжая из своего региона, что очень хорошо сказывается на процессе реабилитации, конечно же, для самых маленьких пациентов, потому что им очень сложно передвигаться, перенести дорогу такую длительную, не заболеть, особенно сейчас, в такой сложной ситуации. После этого наступает процесс реабилитации, здесь тоже очень важно. И вот здесь есть некие особенности у республики. Почему в этот мой визит связан также с визитом сурдопедагогом, ведущим специалистом нашего центра Натальей Валерьевной Тарасовой. Мы вместе с ней сейчас производим не просто настройку системы кохлеарной имплантации, чтобы ребенок либо взрослый пациент полноценно слышал, но также тестируем, насколько хорошо развита речь у детей, насколько они готовы пойти в массовые учебные заведения, для того, чтобы не упустить драгоценное время. Даем некие рекомендации местным специалистам, как дальше развивать того или иного ребенка, и самое главное, даем эту информацию родителям. Вот, Антон Сергеевич, вот мы говорим, да, о том, что действительно вот
такую операцию могут получить и в республике, да, вот жители нашего региона, как, если я не ошибаюсь, первые подобные операции были сделаны в 2017 году. Это очень, конечно, отрадно. А вот как вы оцените вообще вот развитие, да, динамику развития вот в этой сфере, вот у нас в республике? Вот вы говорите то, что 10 раз уже посещаете, да, вот, и как вы видите эту динамику развития? Я могу сказать о том, что республика одна из самых передовых, в принципе, по территории Российской Федерации. Идет впереди, что называется, всех регионов. Это неспроста так получилось. Во-первых, действительно, здесь регион эндемичный по наличию тугоухости, в принципе. Это связано с природно-климатическими условиями и другими особенностями развития. В республике очень сильно развито и генетическое направление, потому что, к сожалению, это и передается из поколения в поколение предрасположенность к нарушению слуха, либо ее наличию в поколении. И регион на сегодняшний момент, конечно же, понимая сложившуюся ситуацию с особенностями некоторыми, он дает возможность получать эту помощь в принципе. И республика очень хорошо, позитивно выглядит на фоне всех других регионов, и очень хороший прогресс, в принципе, есть у специалистов. Ну, Антон Сергеевич, я уверен, что все успехи, да, в этой сфере связаны, конечно же, вот, сотрудничеством вот, с такими институтами и специалистами, как вы. Большое спасибо, что нашли время и посетили нашу студию, рассказали вот о кохлеарной имплантации. Желаем вам успехов и, конечно же, надеемся, что плодотворное сотрудничество с Якутией продолжится. Ну, а сейчас, дорогие друзья, мы прервемся на короткую рекламную паузу, после которой, конечно же, обязательно продолжим наш эфир. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на sbermarket.ru. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже. Доставка бесплатна. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по 2 документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, 3-й этаж. Total Body – это комплексная МРТ головы, тела и суставов. Выявляет мельчайшие анатомические отклонения в организме на самой ранней стадии болезни, когда еще нет никаких симптомов. 634 человека уже прошли это передовое обследование в Якутске. МРТ Total Body. Моя уверенность в завтрашнем дне. Только в Victory Clinic. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно, не выходя из дома, без комиссий, очередей и касс, в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Дорогие друзья, мы продолжаем наш эфир. Снова с вами передача «Новый день» и приступаем к заключительной теме. С развитием технологий наша жизнь стала заметно проще. Вот сегодня денежные операции выполняются через смартфоны, что, конечно же, экономит время, ну и нервы тоже. О том, как проводится оплата за услуги ЖКХ, нам расскажет наш гость. Он сейчас с нами на прямой связи. Первый заместитель директора Центра развития ЖКХ и повышения энергоэффективности Артем Михайлович Савенко. Итак, Артем, доброе утро. Доброе утро. Ну что ж, расскажите, пожалуйста, вот как же в период пандемии вот оплатить за жилищно-коммунальные услуги вот через телефон? Сейчас это как никогда актуально, наверное. Да, в период пандемии данный вопрос встает очень остро. Он всем необходим. Сервисов на самом деле оплаты за жилищно-коммунальные услуги много. Это начиная от сайтов управляющих компаний, ресурсоснабжающих компаний. Это мобильные приложения вашего банка или же федеральная государственная информационная система ГИС ЖКХ, либо региональный портал электронная ЖКХ, Дом онлайн. Ну вот мы перечислили источники, да? Сейчас, я думаю, у каждого телезрителя вот возник вопрос, да, вот взимается ли комиссия за оплату услуг через вот данные источники? Ну, организации, оказывающие жилищно-коммунальные услуги, являются коммерческими
и размер комиссии у них регулируется своими договорными отношениями между организацией и банком. Некоторые управляющие компании, ресурсоснабжающие компании берут данные обязанности на себя, оплаты, некоторые оставляют это за жильцами. Исключением в данном вопросе является ГИС ЖКХ. В личном кабинете ГИС ЖКХ можно завести виртуальный кошелек и оплачивать свои услуги без комиссии. Ну вот мы знаем то, что вот существует у нас объединенный платежный документ. Расскажите, что же из себя представляет данный документ? Ну, объединенный платежный документ – это в первую очередь проект цифровой трансформации Министерства жилищно-коммунального хозяйства и энергетики Республики Саха-Якутия, целью которого является объединить как раз все сведения организации ЖКХ, чтобы не ходить на разные ресурсы, в одном месте и, собрав данные сведения, обеспечить возможность оплаты онлайн. При этом предоставив там банкам, чтобы человек при необходимости мог оплатить в любом банке, зная только адрес, без каких-либо дополнительных реквизитов. Действительно, звучит очень... Ну хорошо, да, удобно действительно. Ну, с развитием технологий действительно все очень становится проще в нашей жизни. Ну и я думаю, Артем, мы сейчас просто обязаны, наверное, да, вот продемонстрировать нашим телезрителям, как же можно оплатить услуги через вот электронные системы. Хорошо, сейчас я включу экран. Да, сейчас Артем начнет демонстрацию экрана, как я понимаю, и вы, наши дорогие телезрители, сможете вот сами воочию увидеть, как же можно оплатить услуги ЖКХ через электронные системы, вот источники, которые нам перечислил Артем, и как мы уже отметили, то, что в плане комиссии у нас все хорошо. Артем, что у нас с демонстрацией экрана? Запустил демонстрацию, не видите? Не отображается? У нас нет, у нас демонстрации экрана нету в данный момент. Да. Ну, сейчас Артем будет решать возникшую небольшую проблему с демонстрацией экрана. И сразу же мы, конечно, начнем, да, показывать вам, как же пользоваться онлайн оплатами за услуги ЖКХ. Проверьте, пожалуйста. Артем, нет, к сожалению, до сих пор нету. Может, давайте как-нибудь выкручиваться, да? Может, на словах попробуем объяснить как-то нашим телезрителям, раз у нас не получается. Хорошо. У нас вот появилась демонстрация экрана. Давайте приступим. Надеюсь, отображение нормальное. Первое, о чем хотелось бы показать, это ГИС ЖКХ. Это федеральный информационный ресурс. Заходим через личный кабинет, переходим на оплату, и здесь у вас либо закрепляется автоматом ваш адрес, который вам необходимо оплатить. Нажимаем «Оплатить за ЖКО», либо вам нужно привязать. Для привязки своего адреса, своей квартиры нужно нажать «Подключение к лицевому счету», ввести соответствующие реквизиты и привязать к личному кабинету. Если вам этого не требуется, вы хотите просто оплатить разово эти услуги, может быть даже своему другу, можно оплатить жилищно-коммунальные услуги по любому лицевому счету. Нажимаем «Оплатить по любому лицевому счету», выбираем исполнителя услуг, проще знав его ИНН, расчетный счет, номер лицевого, период оплаты, сумму платежа. Ну, в принципе, такими несложными операциями можно производить оплату за ЖКО через федеральный ресурс ГИС ЖКХ. Также есть дополнительные сервисы, можно в личном кабинете ознакомиться. Второй ресурс – это вот электронный ЖКХ. Начало данного проекта – это вот первый шаг по попытке формирования объединенного платежного документа. Сам проект стартует в следующем году. Зайдя на dom.yakutia.ru по той же самой учетной записью, это учетная запись для госуслуг ЕСИА,
у вас также либо привязан уже лицевой счет, либо вы его привязываете самостоятельно. Ознакомливаетесь с составом услуг, формируете платежный документ, если хотите его распечатать, пойти и оплатить вручную в банке, либо сразу производите оплату, выбирая поставщика. В моем случае действуют вот прямые договора, когда у меня несколько поставщиков. Да, ну что ж, Артем, у нас, конечно, к сожалению, ограниченное время, да, по эфиру. Мы благодарим вас за то, что вот вы нам объяснили, как же пользоваться онлайн-оплатами. Дорогие друзья, надеюсь, вам эта информация понадобится. Ну а мы с вами на этом прощаемся. Эфир продолжат мои коллеги и Якутский блог. Якутия – это территория великого и непостижимого пространства. Эта первозданная земля влечет человека своими пейзажами и поразительной красотой суровой северной природы. Главным богатством нашей республики являются реки. Это настоящие сокровищницы, затаившие в своих водах многообразие рыб. Федеральный закон о любительском рыболовстве и внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации вступил в силу с 1 января 2020 года. Новая трактовка закона регулирует организацию любительского и спортивного рыболовства. Суть закона состоит в том, что рыболовство осуществляется на водных объектах общего пользования гражданами Российской Федерации свободно и бесплатно. На территории Республики Саха-Якутия суточная норма вылова регламентируется правилами рыболовства для Восточно-Сибирского рыбохозяйственного бассейна. На территории республики для каждой группы районов установлена своя суточная норма. Также с 1 января 2020 года в силу вступили правила учета рыболовных сетей и их обязательной поштучной маркировки, которые осуществляют территориальные органы Федерального агентства по рыболовству. Учету подлежат все сетные орудия, используемые для любительского рыболовства в районах Севера, Сибири и Дальнего Востока. Запрещается добыча водных биоресурсов с применением сетных орудий добычи в водных объектах рыбохозяйственного значения, за исключением добычи на рыболовных участках, предоставляемых для организации любительского лова, на участках водных объектов, указанных в приложении номер 3 правил рыболовства для Восточно-Сибирского рыбохозяйственного бассейна, и на изолированных Карасевых озерах, не имеющих гидрологической связи с рекой и не предоставленных под рыболовные участки. Вне рыболовных участков запрещается применение сетных орудий. Разрешены только крючковые снасти, спиннинги летние и зимние удочки, закидушки и так далее с общим количеством крючков не более 10 штук у гражданина. С полным списком разрешенных орудий можно ознакомиться в правилах. Реки влияют на все сферы человеческой жизни. Вокруг них история и культура народов республики. В наших силах сберечь реки и их обитателей.